Привет, друзья! Сегодня уже, наверное, 44-й, что ли, день, как мы отдыхаем. И сегодня в очередной раз приехал на рыбалочку. Взял снасти, креветки. И вот на такое замечательное место приехал. На карте его высмотрел. Это уже штат Махараштра. Так что сейчас попробуем. Тут, может, есть рыбка. Посмотреть, позакидывать. Вот, немножко запалить решили тут на месте. Жарко, пока не клюет. Гуляем, и вот выходим на такое вот интересное место. Воняет. Так, Андрей, не упади тут. Рыбка не клюет, так что мы пошли гулять вот по таким опасным местам, где в любой момент на тебя может кокос с пальмы упасть. А их тут полно. Вон, лежат такие. Вот такая тропинка вела нас в наше место, где мы сейчас стояли и рыбачили. Красиво так. Вдоль речушки. Но рыба, к сожалению, сегодня не клевала. Наверное, из-за погоды. Нужно попробовать вечером приехать или пораньше с утра. А вот сюда вот мы приехали. Там вот где-то наш байк стоит. Тут такая плотина. Кокосовые деревья. Вот. Прям вот они висят. Страшно.